Так, всем привет, 9 часов утра, мы так уже да. в гараже, ну так сказать, в офисе, будем его так называть. И что, у нас есть краска, у нас есть церезит, веник, совок, и сейчас мы будем немного наводить суету. Так как я документы получил, то теперь уже можно смело приступать к работе. А сейчас самое главное, что заделать вот эти отверстия, вот это, и приступаем к краске стен. Потолком делать мы ничего не будем, так как... Э, ну его нафиг, если честно. Красим стены, э, что-то делаем с полом, и в принципе и все. И, ну и штукатурим вот эти всякие деревья. Так что, что, погнали? Так, с помощью этого красавца задул я стену. Это типа я как часть декора решил оставить, но ну, типа хай будет, короче. Но в принципе, почему бы и нет? Сейчас мы что? Вот эта сторона у нас там ничего не высохла. Я вон там верхнюю эту прошелся. Сейчас жахнем эту сторону. И сколько хватит краски, и тут еще посмотрим. Но в принципе, <клес> я думал, будет дольше. Но если честно, Результатом я доволен Так что сейчас маленький перекур Это компрессор нас нагрелся И дальше продолжим Так что у нас вечер следующего дня Сейчас посмотрим что мы там накрасили это Освещение тут Так толком и не сделал Фу краской воняет Так там Света мало То толком ничего и не видно тут уже картину прилепил но так чисто что у нас а, еще не высохло хм, странно еще очень странно почему-то стенка матовая у нас а это глянцевая mm -hmm. очень странно тут уже декор поставил типа али цветы но только пластиков чтобы не поливать и не морочить голову с ними это вы видели что у нас дальше? Дальше мы ждем выходных или после работы. Надо будет купить краску, задуть и эту сторону. И, и, и в субботу приедет сюда мебель. Да, у нас был диван, угловой, столик. Ну, короче, все по фэншую. И вот эту часть, наверное, задую в белым. Дизайнер еще тот. Ну, короче, вот эта у нас черная полубка так и остается, а эта сторона будет белой. Ну, в принципе, и все. Потом что-то придумаем на пол. Э, светильники нафиг. Э, потолок, как я говорил, ничего делать не будем. Так и оставляем. Ну, в принципе, и все. И, возможно, еще какие-то занавески на окна. Хотя бы на вот то. И будет пушка. Так, очередной вечер. И мы э, все красим. Так, как у нас обстоят дела? Э, дела у нас обстоят следующим образом. стены практически готові. Так як зараз холодно і до сих пор не висох цемент. Но тут дуже великий слой, поэтому ждемо, когда коли він засохне. Возможно, завтра вже там буде порядок. І завтра що ми делаємо? дверь. двері. Вот эту часть додуємо, тому що половина матового половина немає. и красим вот эту стену. Потом надо взять лестницу, нам наверх закинуть вот этот диван и вот эти всякие штуки, какие нам не надо, потому что у нас сюда будет заезжать мебель. Потом это мы убираем, это красим, оно все сохнет, моем пол, ну короче дальше все покажу. Но пока про все на все у нас ушло почти 6 литров краски, даже чуть меньше но ничего страшного главное вот это сделать и наконец-то, чтобы уже поскорее были выходные чтобы нам привезли сюда мебель чтобы можно было половину вот этого всего мусора выкинуть что-то перекрасить все расставить как надо еще надо тумбут, ну точнее ящик чтобы шмотки были, ну короче пока малярка, а там дальше вам все покажу, так что что мы в принципе на сегодня шабашим, потому что время позднее а тут рядом дома. Мы их годим компрессором. Людям это не сильно нравится. Так что на сегодня все. так а у нас новый день и значит новая работа что мы сегодня делаем в первую очередь это надо повесить кронштейн для телевизора он будет висеть в районе той картины так как в этом углу у нас будет э, диван уголок то типа где-то здесь повесить телевизор надо будет и из такого из мелочи, что еще часы взял надо будет часы прифигачить куда-то на стену якось так это все выглядит. Несмотря на то, что дело все сам, то как бы понимаете уровень, да? Все четко там высыт и, короче, вопросов нема. Тут у нас все диван временно стоит, раскинули ковер, эта вот та часть там грязно дуже сильно, но это как раз зашибись, потому что больше половины ковра будет закрывать у нас мебель с уголка, так что То, що треба. Часи закинув. ми тут прикрутили. там это. Тут у нас буде стояти столик, вот этот самый маленький. ну і на ньому там PlayStation, вся фігня. А це все, ще поки не знаю, куди розставляти. ще треба половину кирпича винести сюди або точніше весь тому що він тут нафіг не нужен. ну и в принципе, я то так что, история с этим с офисом не закончена у нас сейчас что, выходные, и нам надо съездить в эпицентр казалось бы, что тут сложного раз, два, три, сел, поехал и порядок, но возникают некоторые жизненные складности так сказать, для пересувания этих так что, сами понимаете что происходит, но пытаемся сейчас максимально аккуратно слетать затариться там мелкими деталями, которые нам надо для полного завершения проекта в офис и чтобы там было комфортно проводить время и все в этом духе так что несмотря на такую поганую погоду мчим скупляемся ну а дальше вам все покажем так что погнали дальше в тебе дух воин, из тебя выйдет достойный соратник в битве с Ронаном. Открой же цель твоей вылазки. Итак, хорошо, мы скупились трохи. Самое необходимое. Все, в первую очередь у нас будет шоу на сковры перед входом, потому что надо быть гостеприимным. Да ты Итак, шо настало время освещения. Для освещения я пока купил 4 вот таких вот плафона. И с первым делом шо мы, мы это тестируем, сейчас выкидываем сюда подкидываем новые, включаем, тестируем и смотрим, как у нас видит и все в этом роде. Так что, в принципе, работа не пыльна. То есть, снять, подключить. Тут на два дебиля. Ну, короче, сейчас все покажу. Погнали ставить освещение. Ну и что? Электрик в теме. Одна люстра готова. Ну, то есть, точнее, подключил. Сейчас тору там кидаем. И зашибись. Так что, зашибись, что там есть питание. Потому что я ее не проверяю, Я так наугад все, Думаю, а вдруг проканают. Ну, проканало. Там питание есть. Все четко. Работаем дальше. Итак, несмотря на то, что тут опять полный срач, у нас тут я у мамки инженер, поэтому решил сделать освещение вот таким вот образом. Хотя, если честно, надо было с этой стороны тоже делать вот так вот треугольниками. Но ничего, пойдет. Это старался максимально вынести сюда, потому что, что у нас тут на дворе будет стоять мангал. И лишний свет нам не помешает Или сюда еще можно прожектор жахнуть Ну короче в принципе В принципе порядок С освещением готово все Сейчас опять это все дело убираем Выкидываем вот этот Старый мусор Какова же, какова же красота Всего этого действия А запах как в бане от дерева и лака Офигеть Вот это пушка, петарда Тут теперь вообще, блин, можно и свадьбу сыграть Класс Дерево Обалдеть Ну, надо будет еще Эти самые подушки купить Было чуть-чуть жестковато, но в принципе пойдет. Блин, класс. Надо срочно звать толпу сюда в гости. И будем максимально жирный жир. Обалдеть. Я даже довольный. Это даже красиво. И, кстати, по очень классной цене. Если кому надо, ссылку на человека, який делал все это добро, я оставлю в описании под видосом. И все в этом роде. Но, блин, это самолет. Плюс самолет-ковер. Смотрите офигенно, так и шо. Так. Треба взять себе в руки, з цим трошки успокоиться. Потому що, ну блин, я вот так ждал неделю, Воно приїхало ожидання и те, що приїхало, коротше, я вообще в шоке, если честно, это очень круто, класно. И мені нравится дуже сильно. Обалденно плюс, ну блин, одні плюса. Тут сколько людей можна усадить, то елки свадьбы, реально, как на свадьбе. Ну, треба тепер це вот все розставити по своїм містам, щоб воно тут було більш менш культурно. І возможно ввечері вже тут буде якась движуха. Так що давайте я зараз вот весь мусор, переодінуся. У нас сьогодні ще робота трошки є в гаражі. Ну коротше, робота повний двір, так сказати. Ну нічого, все як звичайно, все стабільно. жопа в плюс погода класна, обіцяли буде дощ. но нифига ни дождя, ни снега нема, и мы походу сегодня запустим вот этот ржавый мангал, ну это просто металлическая коробка с песком, но ну, песок я сейчас туда уберу, короче, блин, надо срочно всем звонить и приглашать в гости. Так, ну и по идее финалочка должна быть как-то заканчиваться вот так вот, как я им сказал, сюда выкинул песок, накидал углей, трошки дров, І обжигаємо эту штуку, чтобы в дальнейшем використовувати її як мангал. Так що должна быть зашибись. Головне, щоб от дима мене місце не вигнали. Ну, вроді би не сильно диму, так що порядок. Так, а ситуація у нас следующая. Тут у нас баклажки з водою, тряпки, швабри. Це поки ще хай буде, то що треба убирати. Тут у нас цей диван так і остається. Якщо би... сильно заморився, хоп, чикс, сидиш, все добре, встав. Тут у нас стол, как вы ви видите, стол используется по назначению. Тут у нас импровизированная поляна. Цей диван пока будет так стоять, дальше придумаем, куда его подвинуть. Ну и вот это вся наша красота. Цей стол подвинем под телек. Сюда на него сейчас залепить. Я сколько раз про ней казал, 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 казал. И все, и наконец-то принес. Моя старенькая плоечка сюда станет. Оба! Лойка, телевизор, Mortal Kombat, FIFA, что еще надо для счастья. Тут у нас такой импровизированный уголочек, телефон. Тут, конечно, куда без природы пластиковой. Ну и как так. Короче, пока обживаемся. Естественно, тут потом еще куча плакатов с машинами налипается. А, кстати, вишелку повисываю на всякий случай. Вдруг там шмот какой-то Вот, допустим, опа, кипарик, все, на базе. Офигенно, офигенно. Самая главная фишка, ради чего снималось это помещение, это мангал на втором этаже. Ну, типа, конечно, надо было его почухать, это а было все красиво и классно, да. А еще у нас уже первые гости едут. Откуда они узнают, что я тут? Ну, я в шоке. Ваговод, мотоциклист, все як треба, шашлиндос, стану, взагалі, пушка петарда. Как удачно сложились всі пазли в кучку. Ну що, поки вроде все йде так, як я хотів. Мангал розгорається, Need for Speed грається. Півко теж, ну не пийте, алкоголі то И что, так, підведемо итоги нашої такої маленької махінації, операції. Что, в итоге все, что сделал, в принципе, мне нравится, довольный. Ну, все классно. Освещение есть, цветовые решения тут такие, покажи эту белую стенку, я про нее так и не рассказал. Начал красить белым, белая краска закончилась. Ага, думаю, что делать, покупать биг еще? Ну, не хотелось, была черная краска. Так что тут, короче, на помощь прошла банка с черной краской, те черной краской докрасываем. Ну, типа, блин, с... Э, кто есть там с комментариев писал в предыдущем видосе? Э, такой клуб вонючка, или я к нему как такое слово было смешное. Вот, по сути, оно такими и не есть. Тут не надо что-то вышпаклевывать или с потолок там идеал выводить. Это такая чисто блок хата, где можно спокойно себе проводить время. Тем более, я вам показываю мангал на втором этаже, как бы лакшери комплектация. А все остальное, в принципе, со временем все добавится. Там еще кинуть пару розеток под зарядки и все такое. Картины и прочая всякая штука. Вон, одну подарил и кстати, вчера. Покажи. Ну, офигенно, офигенно. Красота, красота. Кому-то она, возможно, нафиг не надо было, а тут будет смотреться просто идеально. Так что все классно, накупили. Вот еще раз покажу всякого. -нибудь. ці дні, для того, щоб якось проводити тут весело время. І, в принципі, все. Так що я більше, ніж довольний, що все так вийшло. І, в принципі, мабуть, і, і все. Далі що? А далі ми будемо трошки БМВ. Відос вам покажу в наступних випусках, тому що вона трошки поламалась. Надо її буде зараз скоро чинити. Так що всім велике спасибо за коментарі, за підтримку, за лайки, за дизлайки. за то, что Мисуржик слушает. Давайте все, Сайонара.